Обслуживайте меня, пожалуйста. Почему вы мне отказываетесь в продаже? Женщина, камеру Еще раз. Камеру Я хочу, включаю. Вы Это зачем мое мне снимаете? право. Почему сейчас вы меня? Какое право имеете Почему меня сейчас снимать? вы меня не проводите мою покупку? Проведите, пожалуйста, мою покупку. Маску я одевать не хочу, потому что у меня аллергический насморк, я задыхаюсь. Мне нужно быстрее выйти на улицу. Отпустите Камеру меня. выключите. Я имею право вас снимать на камеру. Вы как меня право имеете? Я имею право, вы находитесь на работе. На каком основании вы сейчас мне не делаете покупку? Обслуживайте меня, обслужите меня, пожалуйста. У меня аллергический насморк, я не буду одевать маску. Обслужите, я выйду, и все. Какой у вас приказ? Какой у вас приказ покупателя без маски? Покажите мне приказ с печатью. Что? Показывайте мне. Это предупредительная мера. Это не в обязаловку находиться. У вас в обязаловку. Покажите мне документ с печатью, с росписью, там, губернатор. Ну, обслуживайте меня. Представьтесь, пожалуйста. Обслуживайте. Я не хочу одевать намордник. Это мое право. Одевать этот намордник или нет. Обслуживайте. Обслуживайте. Я не собираюсь ходить на намордник. Я не собака рябая. Это предупредительная мера. Это не в обязаловку ходить на намордниках. Это рекомендация, но это не в обязаловку. Еще раз говорю, это не в обязаловку. Это рекомендация. Это рекомендация, но это не в обязаловку. Дательная мера. Я хочу одеваю маску, хочу не одеваю. Я не болею, поэтому я могу ходить без маски. Вот давайте посудите. Тоже без маски будете обслуживать? Меня же не хотели обслуживать. Вас обслужили? Обслужили. Я смотрю, как вас будут сейчас без маски обслуживать. Ну ты будешь считать? Он без маски не обслуживает. Я забыла одеть маску. Вот то же самое, как сейчас я сказала. Печать где? Будьте любезны, успокойтесь. не Я надо спокойна. Печать где? Вот то же самое, без маски будете обслуживать? По подвалу, вот мои маски вас обслуживать не будут. Если я бы сейчас ночью стояла, и если у меня есть бокситы, они бы никуда не полетели. А так сейчас они летят, я разговариваю. У вас маски в продаже есть? Есть. Добрая маска свежая. А что они у вас не висят на видном месте? А там на витрине тоже есть. Хотите, там вот. Я не хожу по всему магазину, я быстро взяла и ухожу. Давайте вашу бумагу, которую мне дали. Где она? Я почитаю, знакомлюсь. Давайте. Я не буду к охране подходить. Вы мне дали бумагу без печати, без ничего. Давайте эту бумагу. На каком основании я должна одевать намордник? Это рекомендательная мера. Это рекомендательная мера. Это не в обязаловку. Это рекомендательная мера. Что предусмотрено штраф? Штраф, я рекомендую. Давайте мне ваше постановление. Ну вот, смотрите, пришла домой, читаю вот эту бумагу. Методическая рекомендация. Рекомендации. Опять же, методические рекомендации. Вот эту бумагу, которую они мне дали. Вот организация торговли. У них написано, что информирует посетительности о возможности приобретения. Вот, он меня не информировал. Это когда женщина уже сказала, а дайте я у вас куплю. Видите, должно быть на выделенной кассе, а маски лежат у них в зале. В зале маски поштучно не продается. Вот, и выделено. В случае несогласия посетителя исполнять такие требования, их нарушения, в том числе проникновение на территорию объекта торговли, представители организации, не вступая в конфликт с нарушителем, но вправе вызвать представителей органов внутренних дел для пресечения нарушения. В случае введения на территории субъекта Российской Федерации режима обязательного ношения
При обнаружении на территории торгового объекта посетителя, не использующий СИС, представитель организации торговли осуществляет информирование посетителя о необходимости соблюдения обязательных требований ибо об ответственности за нарушение такого режима. В случае несогласия посетителя исполнять такие требования, а на улице 30 градусов жары, представитель организации торговли, не вступая в конфликт с нарушителем, вправе отказать посетителю в обслуживании на кассе, вызвать представителей органов внутренних дел для пресечения нарушения. Правоохранительным органам осуществлять взаимодействие с представителями организации торговли, в частности, соблюдение населением режима обязательного ношения, профилактики и предотвращения нарушений, осуществлять оформление факта правонарушения с проведением последующих действий в установленном порядке. Вот такую мне дали бумагу. Я, конечно, поискала у себя в рюкзаке маску. Вот, я ее одела, эту маску, потому что мне ругаться долго я не хотела. Вот. Ну, сама суть, что никакой печати нету. Вот письмо. Направляю следующие методические рекомендации. Никаких росписей, никакой печати, ничего нету. Здесь вообще нету ни распоряжения губернатора. Нет. Просто прошу учесть указанные методические рекомендации, меры при взаимодействии с представителями объектов торговли и довести до их курирующих отраслей, органов исполнительной власти. Что за документ? Откуда взялся документ? Нет никакой печати. Что, на улице жарко, понимаете, больше 20 градусов жары, и нас просто обязывают, вот. Взяла бы молчком и продала бы мне этот товар. Тем более я сказала, что у меня аллергический насморк. Я не могу находиться в маске, я задыхаюсь. Понимаете? А у кого-то и астма. Вот так вот. Сегодня я сходила в магазин. Что вы думаете по этому поводу? Люди, которые аллергический насморк, у которого астма, у которых гипертония, которые просто задыхаются в этих масках. Как им дальше выживать в этом мире?